Как ты реагируешь на оскорбление? Второй. То есть вопросительный знак. Это я имел в виду, чтобы вы не ответили, а я помогу вам ответить. Как ты реагируешь на оскорбление? Откройте, пожалуйста, со мной Евангелие от Луки, 9 глава, 51 стиха по 56 стихи. 51 по 56 стихи. Есть разные болезни, язва желудка, связанные с желудком или с животом, в этом районе. И разные ситуации там. Положите, пожалуйста, вашу руку и просите, чтобы Бог исцелил вас, если у вас проблема, связанная с желудком или с животом. Господь, исцели твоего народа. Аминь. От Луки 9, 51, 56 стихи. Как ты реагируешь на оскорбление? Хороший вопрос, правда? Тестовый вопрос. Экзаменационный вопрос. Хорошо, будем считать тест. С 51 стиха по 56. Когда же приближались дни взятия его от мира, то есть Иисуса от мира, он восхотел идти в Иерусалим и послал вестников перед лицом своим, и они пошли и вошли в селение Самарянское, чтобы приготовить для него. Но там не приняли его, потому что он имел вид путешествующего в Иерусалим. Видя то, ученики его Иаков и Иоанн сказали: Господи, хочешь ли, мы скажем, чтобы огонь сошел с неба и истребил их, как и Илия сделал? Но он, обратившись к ним, запретил им и сказал: не знаете, из какого вы духа, ибо Сын Человеческий пришел не губить души человеческие, а спасать. И пошли они в другое селение. Что такое оскорбление? Оскорбление можно по-разному это описать. Но простой такой, общепонятный, то есть определение оскорбления, можно сказать, оскорбление – это когда тебе унижают или относятся ниже твоего достоинства. Когда тебе дают отношение какое-то, или когда к тебе относятся ниже того, что ты заслуживаешь, ниже твоего достоинства. Когда тебя оскорбляют, или когда тебя унижают, когда тебя, грубят, или просто когда тебя унижают. Когда тебе даешь отношения или вещи, которые ниже твоего достоинства. Это оскорбление. Правильно? Конечно, может быть, есть филологи среди нас, которые могли бы лучше это описать. Но мы понимаем, что такое оскорбление. Мы все знаем. Правда? Аминь. Но есть особый вид оскорбления, который еще более болезненно. Это когда тебе дают, мы уже сказали оскорбление, когда тебе дают ниже того, что ты заслуживаешь. Допустим, ты преподаватель или ты учитель в школе. Обычно в школе принято, что когда ты в школе, когда ты входишь в зал или в аудиторию, или в класс, ученики стоят. Но когда они не стоят, и они сидят, еще ты пытался что-то сказать, привет! Это большое оскорбление считается. Но оскорбление еще более болезненно, когда оскорбляющий тебя намного ниже тебя. Допустим, если бы я прошел мимо вас здесь, я вас не обычно я пытаюсь приветствовать вас с людьми. Но я забил, вы знаете, у меня разные мысли в голове, я занят, постоянно о чем-то думаю. И я прошел мимо, не приветствовал вас. Вы думаете, это оскорбление? Вы думаете, не страшно, пастора можно простить.
Ну, допустим, ведь директор фирмы, и вы здесь пришли сюда, и есть у вас охранник или служащий, который знает вас хорошо, должен вас посчитать и уважать, и, может быть, это делает. И вы пришли, в церковь или где-то на улице, вы видели его, и вы прошли мимо. Он не то, что не только не приветствовал вас, а вы остановились, чтобы его приветствовать, и вытянули вашу руку к нему, а приветствовали. А он скажет, а вы ему платите зарплату. Такое оскорбление бывает намного более болезненными, чем обыкновенный, допустим, если бы пастор это делал. Вы знаете, то есть оскорбление бывает еще более болезненное, когда тебя оскорбляет человек, который намного ниже тебя может быть, по социальному слою, или классу, или рангу, или социальному положению, или по другим каким-то параметрам. Если он ниже тебя, и он тебя оскорбляет, как это больно. Alright? Да? Теперь, давайте посмотрим ситуацию, которую мы считаем. Здесь это что-то подобное случилось с Иисусом. 51 стих. И читая этот стих, я бы хотел еще и отметить то, что оскорбление, тоже боли и неприятности от оскорбления, как бы это лучше сказать вам. Оскорбление бывает так, что одно и то же самое оскорбление может восприниматься вами полезнее в зависимости от времени или ситуации, или обстоятельств, в которые вы находитесь в это время. Вы заметили такое? Допустим, есть настроение разное, бывает у людей. Когда у тебя весело, у тебя хорошее настроение, кто-то, может быть, оскорбил вас. Вы даже не заметили, потому что вы наполнены радостью, у вас хорошее настроение, вы выходите замуж, допустим. И вам не до обиды. Но это совсем другое дело. Допустим, когда вы только что пришли на работу, и ваш, босс, или начальник говорит вам, я тебя не могу выплатить зарплату, и, в принципе, я хочу вам сказать, даже за последние 6 месяцев я вам все равно не выплачу, потому что у государственного бюджета что-то не хватает. И я предлагаю вам уволиться с работы. И вы, конечно, знаете, что только вчера уволили вашу жену. Теперь вам предлагается уволиться. И когда вы вышли с дороги, кто-то взял и еще и оскорбил вас. Вот это случай, да? Бессомненно, ваша реакция на это оскорбление будет совсем другое, чем как вы реагировали на то, когда вы хотели выйти замуж. Вы заметили такое? Я имею в виду, вы будете намного обижены и расстроены, и вы, наверное, есть некоторые даже сидящие здесь, которые будут готовы скрутить кулак. Но мы, конечно, христиане это не делаем, может быть, я ошибся. Но, в принципе, есть люди в мире, которые бы это делали. Конечно, есть христиане, которые не скрутят кулак, но в таких ситуациях они, допустим, не были бы не против повесить голос, допустим, накричать или даже взяться за это галстук собеседника. Как вы реагируете на оскорбление? Вот это есть тема моей проповеди сегодня. Теперь давайте будем читать еще раз с этого 51 стиха. И пока я буду читать, я хочу сказать о 2 людях, которые Бог мне сейчас показывает. Бог хочет исцелить человека, у кого проблема с левой груди. Левый грудь, простите мне, Господь мне проправляет, правый грудь. Извините. Ниже стороны правой груди у вас затвердение.
Водос какой-то идет. Положите руку на себя и попросите, чтобы Господь прикоснулся к вам. Так. А также есть другая женщина, у кого просто женская болезнь, начальной стадии киста. Положите тоже руку на себя и попросите, чтобы Господь прикоснулся к вам. Другая женщина, опухоль уже расширяется, становится больше, тоже по-женски. Вы можете тоже, принять ваше исцеление. 51 стиха. Когда же приближались дни взятия его из мира, от мира, он восхотел идти в Иерусалим. Это речь идет об Иисусе. Мы с вами знаем, кто такой Иисус. Иисус – это Сын Божий. Это не просто Сын Божий, это вторая личность Божества. Это Бог, который превратился в плоть. Это ходящий в плоти Бог, который был здесь на земле и был супер популярным человеком. Потому что он проповедовал, и люди тянулись к нему, они, получали исцеление, помощи. Иисус был самым популярным человеком, не просто в Палестине или в Израиле, он был самым популярным человеком в свое время, за 3 года, которые он служил, был самым популярным человеком после Кесаря в Римской империи. Это было что-то и что-то. И теперь этот Иисус знал, что его время взятия уже приблизилось. То есть он понимал, потому что он Бог, он Иисус, он знал, что вот скоро он уже должен покинуть мир. А вы знаете, с чем это было связано? Это было связано с мучением, с голгофское мучение. Это было связано с распятием. Он все это знал, что ему ждет. Это все было связано с отречением и предательством. Это тяжелый момент для Иисуса. Чтобы доказать вам, что это тяжелый момент, помните, что перед этим, он как раз зашел в Гефсимани помолиться. И написано, что когда он молился, пот и слезы шли от него, и они были подобны на кровь. Слезы и пот, которые у него. То есть это было тяжелое время для Иисуса. И в это тяжелое время он направлялся в его последний путь. Последний путь в Иерусалим. Он знал, что именно в этом Иерусалиме его и распянут. Его возьмут, предадут и распянут. И он готовится к этому. И он знал, это есть время, когда нужно идти. И он шел, и прежде чем, потому что нужно было пройти через какое-то селение, деревня, он послал своих некоторых вестников, помощников, чтобы пошли просто сказать, что Иисус, можно ли мне пройти? Может быть, потому что они шли тогда пешком. Нужно было, наверное, переночевать в этом селе. И нужно было ему разрешение. И вы знаете, это было такое время в его жизни, когда нельзя было его оскорбить. Это было такое чувствительное время. Это было болезненное время. Это было тяжелый момент в его жизни. Лучше не трогать его. И вы, конечно, знали, что Иисуса все принимали на ура. То есть, вроде бы, наоборот, жители этого села должны были сказать: Иисус будет у нас. Ты что? Пожалуйста, мы даже постелим ему дорогу, чтобы он ходил на их одежде. Но они это не делали. Вы знаете, что они сделали? Они сказали: Иисус, он идет в Иерусалим, мы его не хотим. Пускай он не проходит через наш город. Мы этого Иисуса просто не хотим видеть, потому что мы его не пустим. Не пустим в наш город, в наше село. Это есть оскорбление. Почему? Несколько позиций. Первое. Иисус был горожанином. Он из деревни. Конечно, неплохо быть из деревни, это хорошо. Я сам из деревни. Но Иисус из города. Он был, вы знаете, как горожане всегда относятся к селянам. То есть они всегда, наоборот, пренебрегали, что вы село, села. А мы вот, значит, из Киева, значит, я рожденный в городе. То есть Иисус, он был горожанином. Чтобы его селяне какие-то принимались пренебрежением, это оскорбительно, Я из города, я вообще-то из немаленького города иду
Вам надо на ураме я принять. А вы в село. Чтобы не искать в село. Чего нет в городе. Не просто надо было один день переночевать. Я просто хотел пройти мимо вашего города. Это было оскорбление номер 1. Второе оскорбление, которое у Иисуса было. Я лично думал, что это большое оскорбление для Иисуса еще потому, что Иисус был необычайным популярным человеком. Написано, было время, когда написано, что 12 ученики шли за Иисусом. А потом сказали 70. А потом, 120. Но дошло до такого времени, такого момента, когда столько набиралось людей, кто следовало за Иисусом, что потеряли счет, потеряли счет. Они больше не считали, сказали, что множество народа следовало за ним. Это числилось в тысячах. Иисус был не маленьким человеком at all, no. Такой человек, как Иисус, который имеет власть над болезнями, имеет власть над бесами, который делал всех и всем счастливым, не может не быть популярным. Он не был маленьким. Иисус не был маленьким или заурядным человеком. Он был необыкновенным, не зарядным, и он был сверхпопулярным. Одно доказательство. Он хотел пройти через это село. Он не просто сам пришел и говорит, потому что маленькие, большие люди не ходят одни. Иисус имел служителей с ним, которые были с удовольствием готовы идти раньше и попросить разрешения. Можем ли мы? То есть Иисус не сам пошел, но и поймите, любой человек, кто имеет слуг и служителей, чтобы идти получить разрешение за него, любой человек, кто имеет власть над другими, он не маленький. Не бывает маленькие такие люди. Маленький человек, он себе сидит, он даже сам не может себя кормить. Иисус не был маленьким человеком. Он имеет влияние над массами людей. И тут ему вот так оскорбили. Ему отказывают принять какое-то село. Представляете, село. Это второе оскорбление. Третье оскорбление, которое было, так. В принципе, если вы считаете этот стих, 52, по-моему, или 53, написано, что это село не просто было, скажем, даже если это было бы израильское или какое-то еврейское село, еще понятно. Но это было, самарянское какое-то село. Самаряне. Вы слышите, что самаряне? Это вообще считалось второсортные люди вообще в этом обществе. Они второсортные. Они, допустим, это как Палестина и Израиль сегодня. Конечно, мы, христиане, знаем, что все люди созданы одинаковые. Это как в Африке было. Апатеид там, в Южной Африке было. Все темные, они должны жить в каком-то грязи там. А, белые люди жили в хорошем перспективе. Вот, то же самое было в Израиле. Самаряне, были как эти тогда черные, или как эти палестинцы в Израиле. А, остальные престижные люди были иудеи. Они считались респектабельными людьми. И тут, представляете, кто отказывает Иисуса? Это именно это, они были как рабы, хорошие, у евреев. Их даже не пускали в город, в израильские города. И тут они решили отомстить, вы знаете на кого? На Иисуса. Причем на иудея. Иисус же был иудеем. Он мог бы просто пожаловаться своему правительству. И вы знаете, как правительство Америки сейчас, которое полисмен стало уже мировой. Они бы просто тоже послали туда ракет и бомбы, что гахните, и мы вас это самое заставим научиться молчать. Это как Америка сейчас делает. Защищает своего граждан.
И Иуда тоже была защищать, и Израиль могла бы тоже защищать Иисуса. То это было оскорбление. Потому что Иисус из такого иудея, а второсортного самаряне его не принимают в их село. А Самария была под Израилем в то время. То есть, вообще это непонятно. Третье оскорбление. Поэтому вы, наверное, уже поняли, почему была такая реакция у учеников Иисуса в 54 стихе. 54 стихе. Видя то, ученики, видите, эти ученики, видя то, что отказали им, ученики его, Иаков и Иоанн, сказали: Господи, хочешь, мы сейчас, хочешь ли, мы скажем, чтобы огонь сошел с неба и истребил их, как Илья сделал. Потому что они-то знали, что Иисус-то был Бог. Они-то знали, что Иисус имел власть не просто наказать их короля или их царя. Иисус имел власть приказать огонь зайти с неба и пожрать весь село, все село, весь это самое, деревня. Все, просто истребить из лица земли. У Иисуса была эта власть. И когда его Иисуса так унизили, Иисуса так оскорбили, у учеников не появились иное мысль. Они думали, самая справедливая вещь, что можно сейчас сделать, это расправиться с этими людьми, это разбираться с ними, это уничтожить конкретно. Кому вы отказались? Вы дайте себе, представьте себе, кому вы отказались? Иисус. Во-первых, он иудей. Во-вторых, он горожанин. В-третьих, он царь царей, Господь. Вы взяли ему отказали. Оскорбили Иисуса. То, что говорили ученики, это была их реакция на оскорбление. Если бы ты был на месте Иисуса. Давайте теперь ответим с вами на этот вопрос. Он ниже тебя по всем параметрам. Ты можешь его купить. И он взял, оскорбил тебя. Как ты среагировал бы на оскорбление? Аллилуйя. Какой бы была наша реакция на оскорбление? Если бы были на месте Иисуса. Вот мы уже видели реакции этих учеников на Иисуса. Но Иисус сказал им в ответ, 55 стих. Но Он, обратившись к ним, к ученикам, запретил им и сказал: не знайте, какого вы духа. Братья и сестры, я знаю, как бы мы с вами реагировали на подобные оскорбления. Я знаю. Допустим, я однажды, когда мы только что начали нашу церковь, евангелизировал. Конечно, я не больше него. Просто нормальные оскорбления. Есть такие оскорбления, которые равным это самое. Я ему дал этот брошюру. Приходите к нам в церковь. А он взял, так посмотрел, выбросил мне на грудь, а потом говорит, еще какие-то маты какие-то говорил. Да. Лицом мне так. Я говорю, конечно, сначала плод реагирует. Я говорю, сейчас вспомнить свои уроки по боксу в это. Но это человеческая реакция. Но я подумал, говорю, да, так, я понял, все. Извините, пожалуйста. Кто его знает, может быть, он уже пошел в какую-то церковь сейчас. Можно было это делать, можно было устроить драку. Иисус тоже мог бы. Ему ничего не стоит. Повелевать огня с неба. Пойди и зажри. Это то, что ученики хотели. Но Иисус говорит, нет, вы не знаете, из какого духа вы. Всякое время, когда тебя ревность берет, всякое время, когда хочется закрутить кулак,
И кому-то дать помочь. Это правильно? Это полису, да. Да. Всякий раз, когда учится так делать, вспомните слова Иисуса. Ни от такого духа мы не от такого духа. Между прочим, Бог только мне показывал лицо, шею и вот с этой стороны кого-то, и у вас какие-то проблемы в сторону шея и щека, и положите руку, Господь очень прикоснулся к вам, кого-то другого проблема в руке. Потому что это слово доходит до вас, и вы принимаете, вы меняете ваше решение, ваше сердце. Знаете, эти вещи держат нас. И когда Бог видит, что человек меняет свою позицию, Бог сразу высвобождает помазание на освобождение, на исцеление, на помощь. То есть, почему нам нужно знать слова Божьи и научиться жить по-божьему? Потому что, когда мы живем по плоти чисто и реагируем по плоти, это все препятствует, это все блокирует, это все останавливает Божье благословение на нас. И как только что доходит до нас истину какую-то, и мы берем эту истину, сразу Божье благословение течет кому, и освобождает нас. Поэтому написано, вы познаете истину, и истина сделает вас свободными. Alright? Теперь, всякий раз, когда мы думаем, что мне делать? Мне надо сейчас отомстить, мне сейчас надо облить грязи и так далее. Помните слова Иисуса, что мы от другого духа, мы с вами имеем другой дух. Мы не как люди из мира. Да, мы были такими же. Да, мы имели такие же реакции, но мы другие сейчас. Дух Христов, Дух Христа живет в нас. И наша реакция должна быть аналогичными Христу. Мы не обыкновенные Божьи. Я вам скажу одно. Обыкновенные люди, поймите, братья и сестры, никогда не сможет реагировать так. Обыкновенный человек никогда не сможет замолчать, когда его оскорбляют. Обыкновенный человек никогда не сможет сдерживать себя, тем более поставить левую щеку. Эта Библия не для обыкновенных людей. Эта Библия, заповеди Библии не для нормальных, повседневных плоских людей. Нет. Библия, заповеди Библии для сверхъестественных людей. Люди, в котором живет Дух Христа. Дух Христов. Поэтому он сказал им не о человеке, не о плоти, он говорил им о духе. Вы не знаете от какого духа, из какого духа вы, именно дух. Суд не заключается в том, что я человек. Суд не заключается в том, что меня оскорбили. Нет. А какой дух живет в каждом человеке? Сможет так реагировать, как Иисус, тот человек, который имеет Дух Христов. Какой Дух Христов? Это Дух человека, который возлюбил людей так сильно, что отдал свою жизнь за людей. Это Дух любви на высшей степени, высший уровень любви. Это Дух самопожертвования. Это Дух, который заботится больше о том, как мне кому-то помочь. Как мне кого-то спасти, как мне кому-то сделать хорошо, лучшим, как мне сделать, чтобы улыбка пришла в чистое лицо, как мне сделать, чтобы стереть слезы с чего-то лица, как мне, что мне делать, чтобы кого-то поднять, как мне делать, чтобы кого-то укрепить, что мне делать, чтобы кого-то исцелять, что мне делать, чтобы кому-то помочь в этой жизни. Дух Христов. Это именно то, что его побудило, чтобы говорить, хорошо, все, я отдам свою жизнь, чтобы вам только было хорошо где-то. Я отдам свою жизнь, чтобы вы ни в коем случае не могли попасть в ад. Это есть Дух любви. Это Бог есть любовь. Это есть Дух, который в нас. Поэтому, когда мне хочется реагировать по своей плоти, по своему разумению, я вспоминаю, что я, будущий, который был грешником вчера, был спасен благодатью. И то, что я спасен благодатью, благодаря любви Христа ко мне. И это Христос во мне, Его Дух во мне, Его характер во мне. Я хочу больше жить для Него, проявить Его людям. Допустим, когда... я вам не скажу. Но вы знаете, что у нас были проблемы, потому что, вы знаете, все слушают нас. Стены имеют уши.
Поэтому я это не скажу, что я... Но я просто примерно вокруг ее около. Потому что я слишком был откровенным раньше. Я всегда говорю все, а потом кто-то использует это против меня. Поэтому теперь я буду считать. Вы поймете. Свои поймут. Вы знаете, что у нас еще есть проблемы, Мы хотим выдворить, Sunday, зачем негру нам тут, зачем тут. Был один человек, который 3 раза написал, он сам говорил. Он говорил это другому человеку, который потом не говорил, пастору. Что он написал сам 3 раза письмо в какие-то инстанции о выдворении пастора. Мы молились за него. Мы благословляли его. Это то, что мы должны делать, потому что мы имеем Дух Христов. Потому что кто-то из вас думает, если я буду просто так молчать, как Иисус молчал, или я женю Иисуса, или я что будет с ними? Это же меня оскорбили. Если я же, получается, мне же плохо, они будут гулять тебя. Не, нет, еще раз нет, Никто Бога не обманет, Никто Бога не обойдет никак. Если ты сам будешь пытаться сам за себя отомстить и драться, допустим, если бы, когда на меня плевали, если бы я дал ему обратно, естественно, милиция бы пришла, допустим, было бы разбирательство. Во-первых, я бы страдал сам тоже. Во-вторых, я бы преградил путь Богу для меня отомстить. Допустим, когда люди нам делают плохо, это человек, когда я это услышал, я говорю, хорошо. Я сказал, неплохо, хорошо, я буду молиться за него. И поверьте мне, даже когда люди ко мне приходят, наши члены, потому что очень обидно, кто меня знает, кто только меня видит, от один раз, тому больно за то, что как ко мне относятся на Украине. И, допустим, ко мне приходят некоторые члены церкви. Давайте будем просить Бога, чтобы он наказал их. Я говорю, вы молитесь, но я не буду так молиться. Мне нельзя проклинать. Я могу только благословлять. Я благословляю таких людей. Но однажды в декабре, когда мы молились в комнате с лидерами, Бог мне сказал все. Потому что я был в молитве, и ночью, кто-то говорил что-то, опять угрозили что-то. И я стал молиться перед Богом. Я говорю, Господь, все. Это не моя идея быть проповедником, это твоя идея. Я имею диплом, классный диплом. Я имею приглашение, возможность работать журналистом в Швейцарии. Почему ты мне поставил в такой стране, где меня еще гонят? Когда я это говорю, я молился, говорю, разберись между мной и ним. И я хотел, я просто молился, какой-то мир просто пришел, Божье присутствие. Он говорит, стоп, открой Библию. Я открыл Библию. И он мне дал какое-то место писания. Я вам не скажу. Это не для нас. То, что будет со всеми, которые занимаются мной. Я пришел. И я поделил это с нашими лидерами. Я говорю, слушай, вы будете слушать известия. И это известие вся Украина услышит. То, что будут происходить. Но я не хотел. Я никогда не просил. Я просто говорю, Господь, разберись. Кто прав? Где правда? Просто между мною и этими людьми. Все, не надо проклинать, не надо ничего. За последнее время, по крайней мере, я слышал 2 известия. Некоторые из них трагическим концом, истоком. Некоторые на смерть, некоторые на всю жизнь. Есть разные вещи происходят. И, конечно, я не буду называть именно. Но есть некоторые, которые непосредственно занимались это дело. Один брат из нашей церкви был у одного из них, дал ему газету. А к нему же обратились, наши официальные религии. Говорят, помогите нам уничтожить этого. И он тоже взял как герой. Начал заниматься. Хорошо, занимается. Очень жаль то, что с ними случилось. Что я хочу этим сказать? Когда оскорбление идет на тебя, доверься Богу, что Бог не слабый Бог. Не пытайся защищать себя, я умоляю вас. Не пытайтесь реагировать на плоти. Не пытайтесь, это скрутить рукава и этот самый кулак. No. Просто благословляйте их. Если есть законный способ, как вы можете себя защищать,
В принципе, можно это делать, но не в том, чтобы делать им плохо, или отомстить каким-то образом. Не надо. Не надо вызывать огонь с неба, чтобы пожрала их. Если нужно будет это делать, Бог это сделает без вас. Он знает, когда это делать. И он знает, если нужно это делать. Или другие исходы. Поэтому Иисус говорит, ваше дело это не призывать огонь. Ваше дело просто благословляйте. А почему я это говорю? Если все христиане поймут, что есть сила у добра, и даже такая сила есть у добра, которая намного сильнее, чем все шумы и крики зла. У добра есть сила. У добра есть мышцы и мускулы, которые действуют более эффективно, чем все показуха и громкоговорители зла. У добра есть больше силы, чем зла. Но эта сила, которая у добра есть, не потому что это называется добро. Эта сила, которая у добра есть, это потому что это Божья позиция. Есть Бог, который стоит за добром. Как ты реагируешь на оскорбление? Но, братья и сестры, конечно, когда только что поступает к нам оскорбление, плоть вся говорит, горит, хочется все, теперь разверну стол и, переворачиваю стол на столе и все. У нас есть другой дух. И если, братья, мы будем реагировать как человек, который имеет праведный дух, и если наша реакция будет соответственно Слову Божьему, то мы реагируем на добро, слушайте меня, это добро приведет Украину к своим коленам. Это добро приведет Украину к своим коленам. И это добро победит зло, которое царит в этой стране. Если все члены церкви Слова Веры, 5 тысяч, 6 тысяч человек, будут вот так жить, как Библия учит нас жить, чтобы мы все вот так жили, эта страна улучшится намного. Я гарантирую вам это правда. Мы все доказательства тому. Мы с вами, мы-то знаем, как мы были вчера. Чем мы занимались вчера. Что нас побудило, чтобы сидеть здесь? Что нас привело здесь? Сила добра. Добро имеет силы. Оно сильнее, чем бандитизм, который я вчера занимался. Оно сильнее, чем наркотики, которые я вчера принимал. Сила добра, Божья сила сильнее, чем алкоголь, который я заправлял позавчера. Сила добра намного сильнее, чем с грехом, чем я занимался вчера. Она теперь успокоила. Эта сила меня успокоила. Она дотрагивалась до моей души. Она привела нас к тому, чтобы слышать Слово Божье. Но, есть разные реакции на оскорбление. Давайте быстренько посмотрим еще 2 реакции на оскорбление. Быстренько. 3 книга Царств. 3 книга Царств, 21 глава. 3 книга Царств, 21 глава. Я не буду считать все, потому что очень... Или, может быть, кто-то придет, кто по-русски может считать хорошо. Но не надо, далеко. Но то есть много. Нет, давайте быстренько, кто-нибудь считайте мне. С 1 по 13 стихи. 21 глава, с 1 по 13 стихи. И было после сих происшествий у Навуфея, израильтянина, в Израиле был виноградник подле дворца Ахава, царя Самарийского. И сказал Ахав Навуфею, говоря: «Отдай мне свой виноградник, из него будет у меня овощной сад, ибо он близко к моему дому. А вместо него я дам тебе виноградник лучше этого, или, если угодно тебе, дам тебе серебра, сколько он стоит». Но Навуфей сказал Ахаву: «Сохрани меня, Господь, чтобы я отдал тебе наследство отцов моих». И пришел Ахав домой, встревоженный и огорченный тем словом, которое сказал ему Навуфей, израильтянин, говоря: «Не отдам тебе наследство моего отцов моих». И лег на постель свою, и отворотил лицо свое, и хлеба не ел. И вошла к нему жена его Иезавель, и сказала ему: «Отчего встревожен дух твой, что ты и хлеба не ешь?»
Он сказал ей: когда я стал говорить Навуфею, израильтянину, и сказал ему: отдай мне виноградник твой за серебро, или если хочешь, я дам тебе другой виноградник вместо него. Тогда он сказал: не отдам тебе виноградника моего. И сказала ему Иезавель, жена его: что за царство было бы в Израиле, если бы ты так поступал? Встань, ешь хлеб и будь спокоен, я доставлю тебе виноградник Навуфея, израильтянина. И написала она от имени Ахава письма, и запечатала их его печатью, и послала эти письма к старейшинам и знатным в его городе, живущих с Навуфеем. В письмах она написала так: объявите пост и посадите Навуфея на первое место в народе, а против него посадите 2 негодных людей, которые свидетельствовали бы на него и сказали: ты хулил Бога и царя, и потом выведите его и побейте его камнями, чтобы он умер. И сделали мужи города его, старейшины и знатные, жившие в городе его, как приказала им Иезавель, так как написано в письмах, которые она послала к ним. Объявили пост и посадили Навуфея во главе народа. И выступили 2 негодных человека, и сели против него, и свидетельствовали на него эти недобрые люди пред народом. И говорили: Навуфей хулил Бога и царя. И вывели его за город, и побили его камнями, и он умер. Вы поняли? Этот царь Ахав и его жена Иезавель, они хотели владеть землю, которая принадлежит другому человеку. Но они есть царь этого государства. Это как президент страны и жена. Им понравилось просто это участок земли. Но этот человек говорит: мои предки мне предали эту участок. Это не мое просто собственность. Это семейное наследие. Это, я не могу. Царь, я прошу прощения. У тебя есть вся страна. Ты можешь взять какую хочешь. И царь был лояльным. Он ничего не говорил, но он пришел домой и пожаловался жене. И жена говорит: и ты называешь себя царем? Слушай, все, это уже будет моя проблема. Я начну заниматься этой проблемой. И она написала письмо губернатору, то есть как бы мэру этого города, и говорит, что соберите это самое, обвините его, составьте суд, ложные свидетелей, и обвините его во лжи. Убейте его, и то есть законным путем, но фальшированными документами. Убейте его и соберите эту землю, его дачу или что-нибудь. Соберите царю. И так они сделали. Они убили, разбирались с ним, но братья и сестры, а он был царем. И судебская система, как бы прокуратура или что, исполнила это решение. Все законно. Кто тебе задает вопрос? Кто тебя не задает вопрос? Тем более тогда не было выборов, что можно избирать президента, а потом следующий президент придет и будет жаловаться. Не. Они там оставались до смерти. Кто будет жаловаться? Никто. Но есть один человек, кто видел эту ситуацию, кроме них. Братья и сестры, есть Бог на небе. Нет ничего тайного, чтобы не стало явно. И ничего от ока его закрытого нет. И прошло время, Бог дал эту ситуацию успокоиться. Видите, Бог не всегда реагирует реактивно, как мы с вами. Допустим, когда это было оскорбление на царя. В чем было оскорбление? Он царь. Этот всего лишь гражданин его страны. Дай мне твою землю. Даже с простого уважения к царю нужно было сдать. Потому что как царь я владею всю страну. Но он мне не дал. Ну что мне поделать? Они поступали по-мирскому, по плоти. То есть хочется разбираться и отомстить. И они сделали это. Но Бог, это не Божий способ. И Бог наказывает за такие вещи. И прошло, и, конечно, они реагировали сразу. Пошли и убили этого. Но Бог, Он реагирует обычно противоположно тому, как люди реагируют. Допустим, мы с вами любим сразу, срочно что-то принять решение и развернуть стол и, разворачивать рукавики, браться за бой. Но Бог,
Он видит эту ситуацию, и он успокоился. Только для того, чтобы в нужное время заступиться. Но очень часто так и происходит в твоей жизни. Ты думаешь, где Бог? Господи, если ты есть, разберись, сделай что-нибудь. Я же твой служитель. Убей их. Вот как раз. Это и есть разница. Вот где разница между тобой и Богом. Поэтому это то, что и доказывает, что он не человек, который действует по эмоции и по случаям, по сиюминутной срочности или необходимости, какие-то срочные обстоятельства, реакции. Он поступает как Бог, который владеет ситуацией, не только теперешней, но и владеет ситуацией, за, допустим, 100 лет вперед. И с учетом 100-летнего периода и 10-летнего и годичного расстояния от сегодняшнего дня, он стабильно, спокойно и уверенно потом вступает и приносит свой суд. И когда время пришло, Бог вернулся к этой... Они после этого, Ахав и Иезавель уже прожили несколько годов, что они забили, что они убили одного человека. Уже забили про это. Уже забили, что цари жили хорошо тогда. Они жили хорошо. Когда ты живешь хорошо, очень часто ты забиваешь прошлое, очень быстро. И они, конечно, уже успели забивать это все прошлое. И Бог позвал их однажды. За то, что ты грешил против меня и против этого человека, ты умрешь неестественной смертью. И когда ты умрешь, собака будет кушать твое тело. А ты это Иса. Тебя никто не будет похоронить. Собака в городе, в рассвете дня. И дай Бог, чтобы кто-то из нас встретился с Божьим судом. Это страшная вещь. Но это то, что Бог делает. Когда Бог заступает за людей. Слушай, я тебе уверяю, 100%. Я могу вам сказать, я вам уверяю, и я вас прошу, я умоляю вам, я не знаю, как это донести. Но Бог умеет это делать лучше. Бог лучше умеет отомстить. Бог умеет это делать лучше, чем нас, чем тебя. Какой бы у тебя ни была возможность. Допустим, у этого царя была возможность. Я царь, ашу, делаю, беру, убиваю, убью. Никто не спросит, я царь. Он же меня оскорбил, значит. Хорошо. Но лучше, если бы Бог это сделал. Еще одна ситуация подобная. 4 книга Царств. Как люди реагируют на оскорбление? Братья и сестры, подумай еще раз. Как ты или как вы реагируете на оскорбление? Подумайте, как я реагирую на оскорбление. 2 глава 4 книга Царств. 22 по 24 стихи. 22 по 24 стихи. Про Елисея скажу вам. Про Елисея. И вода стала здоровой. Туда пошел, да. Да, давайте, наверное, 23-го, наверное, да? Да, 23-го. И пошел он оттуда в Вифиль, когда он шел дорогою, малые дети вышли из города и насмехались над ним. И говорили ему, иди, плешивый, иди, плешивый. Или как это называется? Плешивый? Иди, плешивый. Это дети так накричали на Елисея. Он оглянулся и увидел их, и проклял их именем Господним. Печальная история. И вышли 2
Дise из леса, и растерзали из них 42 ребенка. Медведицы две вышли и растерзали 42 детей. Елисей был пророком Божьим с огромной силой. Знаете, конечно, есть люди, которые не разбираются в силе Божьей. Тем более, чтобы разбираться на ком силе Божьей лежит. Многие из нас, мы есть Божьи носители. Мы носители Божьей силы. Мы с вами. Но если мы видим, мы вышли бы на улицу сейчас. Допустим, я часто хожу на улицу. Есть дети, которые говорят, это нормально, я уже смеюсь и улыбаюсь. Шоколад, шоколад, шоколад. Привет, как дела? Потому что, допустим, их мама, может быть, ходит в церковь, их мама бы сказала, не шоколад, их мама бы говорила, пастор Сандей. Это другое дело. Но потому что ребенок не знает. Он может делать некоторые, или, допустим, взрослые, которые в миру. Они, допустим, видят тебя, это моя жена, Джана, Лариса, бьет, оскорбляет и так далее. Или это мой брат, это мой, кто ты? Это чей муж, кто он такой, это чей? Оскорбляет и так далее. Или это же моя служанка, это что это? А бьет и оскорбляет. Хорошо. Но слушайте. Они не знают, что вы христиане. Вообще-то, с христианами, смотри, как ты себя ведешь. Опять и ты сам христианин. Я просто даю совет. Если тебе кого-то нужно оскорблять, подальше от христиан. Чтобы они не делали. И какими бы глупыми они не были. Вы знаете, есть такие христиане, действительно. Не очень далекие такие. Которые действительно заслуживают порой. Такие жесткие, это самое. Но, несмотря на их глупости или недалекости, в них живет Иисус. Будь осторожен. Даже если тебе хочется повысить голос, сделай это корректно. Особенно если он еще и помазанник. Ой-ой-ой-ой, но. Это то, что было здесь. Елисей был помазанником. Он был христианин, он был верующим, он был не просто верующим, он был служителем Божьим. И прибежали эти дети, Елисей, конечно, тогда это считалось как бы недостатком. И когда у человека есть эта глава такая, лысая глава, да. Внутри, которая есть, рисует это как шапка внутри. Но, в принципе, я вижу, что это красиво. Да. Я думаю, это красиво очень. Но когда моя жена мне сказала, что то, что мне не нравится в тебе, это у тебя начинает идти внутри. Я говорю, Боже мой, я даже не обращаю внимания. Я тогда понял, что не все любят это самое. Когда лезет. Но, короче, Елисей, послушал или по благословению, по счастью, имел вот это лысая голова. И вы знаете, что случилось? Он вышел, и люди эти, дети, они думали, что это очередной лысый пришел. Да, они не знали, что это помазанник Божий. Поэтому я и говорю, что вообще желательно никого не оскорблять или не ругать, ничего. Потому что они не знали, что это оказался как раз Божий человек. И они начали говорить ему щеплевый, или как они сказали. Да, плешивый пришел, плешивый иди отсюда. Плешивый иди отсюда, плешивый. А что такое плешивый? Это знаешь? Лысый, да. Вот лысый пришел, лысый иди. Они думали, что они играли с ним. То есть нас же много, нас 42. А ты один, что ты сделаешь нам? Я не знаю, сколько им лет. Может, по 16 лет, по 15. Знаете, особенно, когда люди подростки, они любят такие игры делать. Вот. Они начали оскорблять Елисея. Он, конечно, посмотрел, что физически ему бесполезно с ними драться. Потому что их много. 42 человека, его просто побил, да. Но он помазанник. Он знал, что кроме физической энергии и силы, у него еще есть сила от Господа. Поэтому я и говорю вам, не оскорбляйте верующих. Желательно, вообще не пробуйте. Потому что если случайно он есть плоской верующий, если случайно он плоской, и он обидится на тебе,
и произнесет какое-то проклятие на тебе, порой дьявол может воспользоваться этим. Не Бог, но дьявол может взять это его произнесенное слово. Потому что, видите, сила или власть смерти и жизни власти языка. Я написал такую книгу. Есть такая книга у меня. Она продается. Власть жизни и смерти во власти языка. Особенно, когда это говорит духовный человек. Человек, который имеет силу в духовном мире. Его слова регистрируются. Поэтому, так что, когда речь идет о верующих, даже если они, баптисты или пятидесятники, есть некоторые харизматы, которые ругают пятидесятников, потому что они старые и так далее. Я вам советую это не делать. Вы знаете, даже если православные, не надо ругать их. Благословляйте все вообще. Аминь. Благословляйте. Особенно, если они имеют силы в духовном мире. Но. Особенно, когда человек ходит в такую церковь, как нашу, здесь, вы знаете, мы обучены. Мы знаем Слово Божие. Но Елисей, он был обучен, он знал, что у него есть сила. Конечно, я не думаю, что это было Бог ему сказал, чтобы он вызвал, что он вызвал? Огонь вызвал, да? Медведь, чтобы он вызвал суд. Он просто проклинал их. И когда он проклинал их, он не говорит, чтобы медведи даже вышли. Он просто проклинал их. И когда он проклинал их, тут же, потому что у него была настолько сила с Богом, что его слова каждый реагирует мгновенно. Допустим, когда он сказал, чтобы этот ребенок воскрес. То он был такой мощным человеком с Богом. Поэтому, когда он только проклинал эти детей, нашлись откуда-то неизвестно. Из небытия появились два медведицы. И растерзали эти детей. 42 мгновенно. И этот город, и их родители навсегда научились этот урок, но горьким образом. Никогда не оскорблял верующих. Горьким образом. Ему никто не мог ничего делать. Когда они прибежали, все цари, это же Моисей, пророк. А чего вы оскорбили его? Все. На этом не закончилось все. Потому что тогда знали, что все. Если попробуешь это делать, он может делать вся армия, батальон слепим. Он это сделал один раз. Это не проблема. Поэтому, но это не было правильно. И ученики Иисуса хотели, чтобы вот так Иисус тоже реагировал. Но Иисус говорит, мы имеем силу это делать, да. Я имею власть это делать, да. И вы, христиане, вы тоже имеете власть это делать, да. Но зачем вам? Я-то пришел не погубить мир. Но я-то пришел спасать мир. Силу, которую Бог вам дал. Он не вам дал, чтобы проклинать или уничтожить, но чтобы спасать. Допустим, конечно же, когда ты говоришь такие вещи, особенно на верующих, кто-то проклинает нас, если это несправедливо, потому что написано, что проклятие срабатывает только когда она заслужена. Вы понимаете, да? Допустим, если кто-то проклинал вас, просто так, взял и проклинал, ничего не будет. Но, допустим, ты взял, отобрал жену у кого-то, и этот человек потом проклинал тебя, я тебе гарантирую, что это проклятие будет работать. Почему это проклятие сработало, этого проклятия, этого Елисея, потому что это было заслужено. То есть его оскорбили, будущего мужа, старика. В принципе, дети должны были уважать, пожалеть людей, но его не уважали. И поэтому, поэтому не бойтесь такие проклятия. Есть некоторые, которые проклинают все подряд, но когда это не заслужено, нету возможности в духовном мире, нет открытой двери. Это просто Бог просто тебе ставит защиту. Но даже когда у нас есть возможность, или когда у нас есть право, законное право проклинать, Иисус говорит, в Новом Завете такой вариант не пойдет. Конечно, допустим, у нас дома, когда я только стал верующим, один брат, с кем я был молитвенным, он был моим партнером, молитвенным партнером. И он взял такси однажды. Я только что был верующим месяц, наверное. И мы начали молиться с ним, и он мне рассказал такую историю. Он взял такси, есть такие таксисты, которые договорились с тобой на 5 рублей, допустим, 5 гривен, подвезти на какой-то остановке. А потом, когда ты туда приехал, он говорит, нет, только 10, а то ты не видишь. Или я тебя не завезу, или завезу обратно.
Я только 10 гривен. Я у него была последние 10 гривен или что-то. Ну, скажем так. И он говорил, я верующий, чего тебе обмануть меня? Ну, мы же договорились. Он говорит, нет. Он говорит, хорошо, Бог тебя судья. Бог тебя осудит. Или что-то такое. Он просто что-то говорит, что нет, он говорит, эти деньги тебе не пойдут на пользу. Эти деньги ты выплавишь намного больше. Он просто обиделся, вот это брат. И он сам не говорит, и он просто он его остановил и буквально несколько метров проехал. И он попал в такую аварию, что не только 10 гривен не поможет ремонтировать машину. Наверное, 1000 не ремонтирует. Буквально никакое самое, и все. Что я имею в виду? Что я, конечно, слова верующие еще работают. Но я говорю, что это не Божий путь. Это не Иисус Христовый путь. Он говорит, у нас другой дух. И к римлянам, 9:13, по-моему, римлянам говорит нам, что мы имеем другой дух, то есть Божье отмещение. К римлянам 12:19. 12:19. К римлянам 12 глава. 12 глава, 19 стих. 12:19. Не мстите за себя, возлюбленные, но дайте место гневу Божию, ибо написано, мне отмещение, я воздам, говорит Господь. Я не знал, почему Бог мне дал это слово сегодня. Именно сегодня я молился, Господь, что за дело? Он просто конкретно это дал. Я думал, может быть, кому-то это полезно будет. Как ты реагируешь на оскорбление? Давайте преклоним нашу голову и поговорим с Богом. Господь, помоги мне реагировать по Духу Христа. Помоги мне, Господь, реагировать по Христову, Господь. Жить по Твоему Слову. Я не хочу жить по плоти. Я не хочу быть водимой плотью. Я не хочу руководствоваться плотью и эмоциями. Я хочу, чтобы Дух Божий руководил мною и вел меня. Господь, помоги мне, Господь. Помоги мне, Господь. Давайте поговорим с Богом. Отдадим свое сердце, свою жизнь Богу. Господь, я хочу правильно реагировать на оскорбление. Даже если это самое большое оскорбление, я хочу иметь твое сердце. Я хочу иметь твое отношение. Христовое отношение. Божье отношение. Помоги мне, Господь. Как только, может быть, некоторым из вас нужно будет каяться. Я хочу, мы покаялись, если у нас были такие случаи, когда мы неправильно реагировали, не по-христиански. Давайте покаемся в них. Такие реакции, в такие отношения. Попросим, чтобы Бог исправил нас. Чтобы Бог дал нам Дух Христов. И чтобы Бог дал нам благодать жить по Слову Божьему. И быть образцом добра. Образцом Христа. И прямо сейчас, пока вы каетесь, Господь и поправляет пальцы, скрученные пальцы кого-то. Что-то отрыть. Вы просто прощайте все. Отдайте суд Богу. Божье отмещение. Божье отмещение. Не мстите за себя, Библия говорит. Это не говорится о том, что не защищайте свои права. Но не мстите, это значит, не делайте зла другим людям. Иисус не вызвал огонь на этот город, на это село. Он не мстил за себя, хотя его оскорбили. Иисус не хочет, чтобы мы вызвали медведь, как Елисей, чтобы мы не мстили за себя. Бог не хочет, чтобы мы имели такой дух, как у Ахава и Изавеля. Нет, у нас другой совсем дух. Господь, пока мы сейчас обращаемся к Тебе, в раскаянии за свои, может быть, неправильные действия в прошлом. И мы открываем свои сердца Тебе, чтобы Ты помог нам реагировать по Духу Христа. Я прошу, чтобы Ты помогал всем иметь второе дыхание, второе терпение, личное терпение, чтобы реагировать правильно. Я прошу Тебя, Господь, исправляй наши пути, наши сердца, наши отношения к вещам, чтобы они могли быть сходны к Твоему Слову. Я благодарю Тебя, что Ты отвечаешь нам.
во имя Иисуса Христа. Аминь.